Электричество на 5 часов в сутки. Люди без воды и тепла. Нет, это не Украина в условиях войны. Это Таджикистан в мирное время. Подписывайтесь на наши обновления и точно будете в курсе всего самого актуального. Лимит на электроэнергию ввели в Таджикистане месяц назад, а в последние недели норму суточной подачи электроэнергии сократили еще больше. Местные жители покупают буржуйки и запасаются углем. Экономисты уверены, что государственный энергомонополист продает электричество в соседний Афганистан. Как вы относитесь к такой ситуации? Уже много экспертов обвиняют власти Таджикистана, что они продают электричество в Афганистан, несмотря на то, что люди в Таджикистане испытывают нужду в электроэнергии и не получают ее должным образом. Свое мнение по поводу этого, и если это так, то по поводу поступка нашего правительства напишите нам в комментарии. Село на юге Таджикистана в 10 километрах от города Куляб. Здесь с введением энерголимита ощущается также нехватка питьевой воды. Отключают свет с 8 утра до самого вечера. Когда отключают свет, прекращается также подача воды. Месяц как нет воды, а насосы ведь работают на электричестве, делится проблемой жительница Моминабадского района Савармох Бабахонова. В городе Вахдат, расположенном в 20 километрах от Душанбе, электричество подается на 7, а иногда и на 5 часов в сутки. Наполняем газовые баллоны и готовим еду на газу. Поставили печки, буржуйки, купили уголь, топим. По-другому никак, рассказывает местная жительница Джумагул Азизова. Жители Таджикистана не понимают, почему власти ввели энерголимит. Ранее было заявлено, что после запуска 2 агрегатов Рагунской ГЭС выработка электричества в стране увеличилась. В государственном энергохолдинге Барки-Тачик объяснить ситуацию населению страны не спешат. Единственное сообщение монополиста о введении энерголимита в стране опубликовано почти 1,5 месяца назад. Тогда ограничения связались с низким уровнем воды в водохранилище Нурекской ГЭС. Однако наблюдения показали, что резервуар гидроэлектростанции заполнен под завязку. Экономист Абдурахман Хакимзаде считает, что все беды связаны с приоритетом монополиста Барки-Тачик. По нашим сведениям, электричество экспортируется в соседний Афганистан, говорит он. Я считаю, что приоритет надо отдавать обеспечению народа Таджикистана электроэнергией, и только после этого избытки должны экспортировать в зарубежные страны. Афганистан считается одним из основных импортеров таджикской электроэнергии. За первое полугодие Кабул принял 734 миллиона киловатт-часов электроэнергии. Этот объем примерно на треть больше прошлогоднего. Несмотря на увеличение выработки электроэнергии и ее экспорта за рубеж, руководство Таджикистана не может объяснить, почему жители республики в холодные дни должны сидеть без света. А у вас есть проблемы с электричеством или у ваших знакомых? Ситуацию напишите нам, пожалуйста, в комментарии. И у нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи!